Есть старинная кавказская пословица: горы улыбаются только отважным сердцам. Наверное, поэтому спортом отважных называют альпинизм. Вместе со своими советскими друзьями у подножья Эльбруса совершенствуют спортивное мастерство и чехословацкие альпинисты. Ни бурные горные реки, ни отвесные скалы не страшны спортсменам. Недаром говорят, кто побывал в горах, обязательно вернется к ним снова.